Добре, зрозуміло. Ви згадали про проблему постачання. На цей момент є якийсь певний певний поступ у вирішенні цих проблем, тому що дуже багато людей, які наприклад протестували проти там мобілізування військових, проти того, що їхні там діти перебувають. Там що вони якраз не говорили не про да? те, що ми не хочемо, щоб там вони були. Ми вони кажуть, що ми не хочемо, щоб вони там були в жахливих умовах. Тобто, ми хочемо, щоб вони отримували І, те, що Тих людей абсолютно можна поняти, тому що. Что... действительно отправлять своих сыновей уже э -э, в зону конфликта и зная, что они не обеспечены элементарными вещами, элемент, ну, средствами индивидуальной защиты, это, конечно, э -э -э, ну, очень большой негатив. Э -э -э, Минобороны достаточно регулярно докладывают о том, как осуществляется процесс обеспечения. Мы знаем, есть э -э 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 куча проблем, как раз что касается бронежилетов, то э -э -э по факту мы видим, что Минобороны закупают бронежилеты у одного производителя. На самом они э, оперируют тем, что, в общем-то, только эти бронежилеты удовлетворяют требованиям каким-то необходимым. На самом деле. Мы изучали ситуацию, думаю, мы в ближайшее время дадим результаты расследования. Но на самом деле в Минобороны, в вооруженных силах ни один бронежилет не находится официально на вооружении. Нет никакого ни приказа, мы не нашли следов, ни распоряжения Министерства обороны о том, что конкретный образец ставится на вооружение. В 2003 году еще командование сухопутных войск сформировало тактико-технические характеристики к индивидуальным средствам защиты. Но при их изучении оказывается, что ни один производитель им удовлетворяет. То есть мы думаем, что как раз руководством Минобороны стоит этот вопрос поставить изначально. То есть что именно может ставиться сейчас, ну, на оснащение вот этих подразделений? И мы думаем, что проблему бронежилетов можно было бы как раз решать более эффективно, если подключать и других производителей. Зрозуміло. І ще була проблема дуже серйозна з постачанням в української авіації. Казали, що ну, застосування авіації дуже успішне, але ми не можемо використовувати її вночі, бо в українській авіації немає цих приборів. нічного бачення. Якось цю проблему вирішили, не знаєте? Тут проблема не тільки в тому, що ну, оборудовання – це, це одна частина проблеми, а Вторая це екіпажі. Вони а, теж Они тоже должны иметь опыт. Конечно, это нельзя Льотчика, который никогда не летал в ночных условиях, даже при отличном оборудовании для таких полетов. посадить за штурвал и он сразу будет успешно выполнять боевую задачу насколько мы знаем эта проблема решается вообще что касается авиации за ну, начала антитерроссийской операции конечно невозможно сравнить уровень и подготовки и те средства которые сейчас тратятся на перевооружение этого вида вооруженных сил воздушной силы и я думаю что основные проблемы в общем то будут решены уже где-то в ближайшее время. Угу. Ми будемо очікувати на це. Трошки офтопік, топік так виривається з схеми нашої розмови, але надійшло повідомлення у Твіттер. Тут Катерина з Донецька запитує у вас, про що у них там ходять чутки, про те, що лідери терористів вже втекли і лишилось так зване пушечне м'ясо. І ну, просить у вас про це запитати. Чи це правда, чи є у вас такі підтвердження? Ну, по нашим даним, це не з відповідає. відсутствують. Дійсно, дійсно, ми зараз наблюдаємо, скажімо так, бігство із зони АТО, скажімо так, політичних лідерів. То есть полевые их, так сказать, командиры э, остаются в большей своей части все-таки на месте, а именно они представляют угрозу. Поскольку, ну как, конечно, подрывается сильно морально-психологический состав тех же террористов, когда они видят, что люди, которые вчера там призывали за Русь святую сражаться до последней капли крови, сейчас сматываются и только пятки мелькают. Но с другой стороны, чисто с военной точки зрения, то, скажем так, есть кому еще противостоять, и для силы то еще очень много проблем предстоит решить.